Російською чи українською? Наш кермінець. Я з міста Одеси, народився в місті Одеса, а сюди відправлений від Іванівського районного воєнкомату Одеської області. Угу. Зону АТО. зону АТО, так. Тут я знаходжуся з 25 вересня. Угу. Скажіть, будь ласка, ваші враження, ваші думки? Враження? Ваші відношення і... З місцевими людьми. З місцевими людьми різне є відношення у місцеве. Коли, я скажу так, коли місцеві побачать дійсно турботу і дійсну владу, яка турбується за людей, тоді вони змінять своє ставлення до нас. А на зараз таке ставлення. Жінки дуже цікаво більше прихильні до нас. Чоловіки, в них своє враження, У мене була особиста розмова була з одним літнім чоловіком. Так от, дуже цікава річ. Він каже, що вам, хлопці, прийдеться звідси йти. Я питаю, чому. Він каже, справа в тому, що там люди стоять за Донбас, Донбас ніколи не здавався, вони стоять за свою землю, а ви стоїте за свою за зарплату, за гроші і за кар'єру. Я в нього спитав, ви знаєте, скільки в нас зарплатня? Він каже, ні, я кажу 2 400, 2500, 2 000. І то не всі ще получили. Два місяці, по два, по три місяці люди не получили досі. Тут в зоні, АТО, їм не видали зарплатню. Зарплатню, а, а і ще. Дуже цікаво. Зарплатня, нам вся начислена була, у нас не було вибору. Нам сказали, зарплату видають на приватбанк. Дуже цікава річ. Але всі. Всі зарплатня йде через Приватбанк, але вона на карточці. Нас, коли послали сюди, нам не пояснювали, що коли нам на карточці буде зарплатня, то ми зможемо її на ці, гроші взяти, тільки, оплачувати тільки в продуктовому магазині. така це ці чудова, цікава історія. А в їх дуже проблематично. Особливо тут, що ще ми знаходимося зараз. Це цікаво, де ми знаходимося зараз. Ну, якщо вам дозволено говорити, то говоріть. Якщо вам якщо це не дозволено керівництвом, не то не говоріть. Просто область. в зоні АТО. Добре, це Донецька область, зоні АТО. Донецька область. десь звідси приблизно кілометрів 60, скажімо так, до Донецька. Uh -huh. 50-60, десь приблизно так. Що ще враження? Як ви думаєте, люди, от прості люди переживають, за вас моляться і просили запитати, на вашу думку, коли закінчиться це АТО? Це АТО, я скажу, закінчиться. Коли це стане невигідно тим, хто його почали? Ця війна почалася тому, що вона була вигідна. І вона зараз є, бо вона вигідна. Це дуже великий бізнес. Хочете знати правду? Я скажу. Справа в тому, що коли ми були на полігоні Широкілан, це в мене питання таке, це на всю Україну, якщо можливо. На, на інтернет. На, Хай викладають. Я скажу так. Моя особиста думка. Камбріга. Камбріга по трибунал просто к стінки вона буде поставити. За тот беспредел, который происходил на широком лайне. За позволение пьянства и все остальное. И на его совести прежде всего. На совести Камбрига. Не одна смерть. Тупая, бессмысленная смерть. Это первое. Комбриг вы персонально можете назвать? Я фамилию точно не помню, но я могу сказать. Ответственность за это все лежит на командовании 28-й бригады. Это первое. За ни одну смерть тупую и бессмысленную, которая произошла. Это первое. Дальше. Обеспечение армии. Та техника, которая была на широком лане, это консервные банки. Без запчастей и без ничего. Все, что могу сказать. Сейчас запчастей у нас нет. Ни аккумуляторов, ни запчастей. Позвонить как воюет эта техника, только на энтузиазме наших людей. Uh -huh. Все, что у нас есть, это остались люди. Та техника, которая посылалась сюда в зону АТО, я не знаю, как она дошла, но дорога, когда мы шли сюда, дорога была полностью, вся, полностью вымазана маслом. Потому что все протекает, все течет и все ломается. Многие машины просто не дошли, их потом тянули. Это среди ночи, танки и все остальное. Многие другие вещи беспредел на самом деле. Поэтому, и если спросят правду на самом деле, пусть скажут ребята правду, что на самом деле происходило, как до сих пор происходит. Обеспечение? Ну хорошо, расскажу об обеспечение. До сих пор уже холода были до минус 5, до минус 6, сейчас холод, дожди и все остальное. Солдаты теплой обувью не обеспечены вообще. Только благодаря волонтерам. Только благодаря волонтерам у нас есть теплая обувь, у кого-то разгрузки еще многие многие другие вещи все что могу сказать то что да с питанием слава богу это налажено это у меня проблем к этому нету потому что я занимаюсь напрямую кормлением людей распределением продуктов и обеспечением что еще много можно говорить проблема нашей страны какая мы сейчас расплачиваемся наше поколение расплачивается за то что мы долго молчали и были равнодушны да? У меня есть и один вырос, знакомый в Одессе, я ему недавно позвонил. Когда он узнал, что и я в АТО, он сказал, я гордый за то, что у меня есть товарищи, знакомые, которые в зоне АТО, я могу сказать об этом. и говорю, вы должны гордиться тем, что вы, благодаря тому, что мы находимся здесь, благодаря тому, что мы находимся здесь, вы должны гордиться тем, что вы можете сделать там тылу, на гражданке, там, где мирное небо. Чтобы вы никогда не слышали того, что происходит здесь, не видели никогда этого. Потому что здесь на самом деле умирают. Не тупо, а на самом деле защищаю вас. Чтобы у вас всегда было мирное небо. А вы что сможете, войдите по-своему там, сделайте это. Просто-напросто не будьте равнодушными, потому что больше никогда не повторилось того, что есть сейчас. То, То, если вы видите реально, вы знаете случаи, когда откупаются в военкоматах. Вы хотите знать правду, здесь многие люди, вон Юра Тус, у него шестеро детей. У него шестеро детей, двое не, неполнолетних. Не Тут у многих есть внуки, дети, двое, трое детей. Многие пошли добровольцами. А если даже не, не шли, их просто призвали, они все равно добровольцы, потому что они здесь находятся. Потому что могли закосить и откупиться, но они здесь. А многие там стоят на базарах где-то еще и рассуждают, что служат, сейчас, воюют только дураки. У меня тоже трое детей и жены нету. Что мне делать? Перестаньте быть равнодушными. Мы можем изменить страну на самом деле. Лично я на самом деле здесь только по одной простой причине. Чтобы у нас на самом деле был выбор. Возможность выбора. Чтобы каждый из нас мог что-то действительно решить в этой стране.